Разобрали венки на веники, на полчасика погрустнели. Как гордимся мы, современники, что он умер в своей постели. И терзали Шопена лабухи, и торжественное шло прощанье. Он не мылил петли в елабуге и с ума не сходил в сучане. Даже киевские письменники на поминки его поспели. Как гордимся мы, современники, что он умер в своей постели. И не то, чтобы с чем-то за 40, ровно 70, возраст смертный. И не просто какой-то пасынок, член Литфонда, усопший сметный. Ах! Осыпались лапы елочьи, отзвенели его метели. Да чего ж мы гордимся, сволочи, что он умер в своей постели. Мило, мило, по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Нет, никакая не свеча, горела люстра. Очки на морде палача сверкали шустро. А зал зевал, а зал скучал. Мели, Емеля, ведь не в тюрьму и не в сучан, не к высшей мере и не к терновому венцу колесованием, а как поленом по лицу голосованием. И кто-то с пьяну вопрошал, за что, кого там? И кто-то жрал, и кто-то ржал над анекдотом. Мы не забудем этот смех и эту скуку. Мы поименно вспомним всех, кто поднял руку. Гул затих. Я вышел на подмостки, прислоняясь к дверному косяку. Вот и смолкли клевета и споры, словно взят у вечности отгул, а над гробом встали мародеры и несут почетный караул.